Слава Господу! Слава, Слава Господу. Господу! Слава Богу! Хотим по-украински, но не позволяют. Буду по-российски, как получится. Братья и сестры, я так понял, что у вас служение сегодня молитвенное. Вот так же? И внеочередное. А значит, особенное. А все особенное требует внимания или не так? Так. И вот я услышал и выслышал, что Дух Святой говорит через пророческое слово. Я хочу вам сказать, и чтобы вы выслушали. Но мы готовы выслушать? Заметьте, есть одна библейская, библейский стих, где говорится о последовательности благодати Божьей. Явилась благодать, какая благодать? Спасительная. Первое, что делает благодать, спасение делает. Спасает. Дальше что она делает? Научающая. Научающая. И заметьте последовательность. Спасает человек. Вытягивает, берем, топится человек в реке, вытягивает его. Начинай учить его. Что он научит? Больше не лезь туда. Больше не делай того. Это благодать. Спасительная, научающая. Что он научит? Дабы мы, вы слышите? Не Бог, а мы отвергли. Мы должны. А мы говорим, Господи, помоги. Не могу. А Бог говорит, ты попробуй сам. А мы говорим, Господи, ты помоги, помоги, поможет. А вот чтобы он за нас делал, он не будет делать, потому что он не будет Бог любви, он будет Бог насилия. Если вы не хотите бросить, кто-нибудь из вас может покуривать где-то. И вы не можете бросить, молодые люди. И вы говорите, Господи, не могу. И все. Будто Бог должен за вас сделать эту победу но благодать Божья научающая, дабы мы вы отвергнувши. А отвернуть трудно. Вот здесь Бог приходит на помощь человеку и помогает отвергнуть. Отвергнувши нечестие, мирские похоти. Что дали? Праведно и благочестиво жили в нынешнем веке. Победная жизнь тогда. Я хотел бы говорить о молитве, братья и сестры раз молитвенное собрание, давайте мы прочитаем наставление Иисуса в плане молитвы. Слушайте, Евангелие Матвея, читаем такие слова, 5 стих из 6 главы и ниже. Иисус говорит, и когда молишься, не будь как лицемерий. Слушайте, можно молиться по-разному. Можно так молиться, чтобы Иван слышал, папа слышал, мама слышала, я молюсь. Вы знает как я молюсь Слушайте, когда молишься, не будь как лицемеры, которые любят в синагогах, на углах улиц, останавливайся, молиться, чтобы показаться пред людьми. Заметьте, это деталь или это, это состояние ходит за каждым, за каждым. Помолиться так, чтобы услышали, помолиться так, чтобы знали. Но Иисус предупреждает, как лицемер не делай этого. Будь честным в молитве. Дальше. Чтобы показаться пред людьми истину, говорю вам, что они уже получают награду свою. Все, расчет в церкви. Если у тебя такое намерение? Я буду так молиться. Пусть знает пресвитер, как я молюсь. Пусть знает папа и мама, как я молюсь. Пусть знает церковь как я молюсь. Все, награду получишь сегодня. Награду получишь. Туда уже не идет это. Дальше, смотрите, что говорит Иисус. Каждый нужно? Ты же, когда молишься, войди в комнату твою. А здесь? А в вот церкви? То у вас здесь комнат не хватит, чтобы нам разойтись по комнатам. О комнате мире нашей о Ливенруме или нашей комнате в спальне, говорит Бог. Да не о комнатах наших домашних, говорит Бог. Бог говорит о комнате сердца. Вот о какой комнате, говорит Господь. Ты же, когда молишься, войди в твою комнату и затвори дверь твою, помолись Отцу твоему, который в тайне. Давайте мы установимся немножко. Вы, наверное, каждый из вас Пережили такое состояние, особенно когда только приходите в собрание. А особенно те, кто называются отцами, матерями. Только заходите в собрание. Утюг выключила? Вроде выключила. А вроде бы не выключила. Дверь закрыла? Вроде бы закрыла. Я то сделал, не сделал. Вы понимаете? Целая атака на нас. Атака целая на нас. Но Господь говорит, закрой твою комнату. Я еще раз говорю, братья и сестры, это не о комнатах наших, которые под замок закрываются. Это сердечная комната, которая должна быть закрыта для влияния мира. А тут-то у нас и проблема. У нас проблема. Море. Нашествие на нашу сердечную комнату со стороны дьявола со стороны нашей нераскаянной греховной природы. Море, валяйте к кочевнику, который стучат в нашу. Мы закрываем ее, а не открываем. Мы хотим, чтобы быть с Иисусом один на один. И не получается, мысли летят. Сюда прилетела, та вылетела, опять другая заходит. И комнату держит за ручку, нельзя удержать. Врываются разные мысли. По разному вековому состоянні, різні мисли. У молодих свої мислей, у старших людей свої, у середніх свої, у дітей свої. І Ісус говорив, коли хочеш ти помолитися, щоб твоя молитва була услышана, закрой двері комнаты Твої. Сестри, браття, я знаю, що це трудно зробити. І многим трудно. навіть пресвятерам трудно. Даже пророкам бывает трудно закрыть эту комнату. И только с помощью Бога, через Духа Святого, можно закрыть эту комнату. Аллилуйя. Аллилуйя! Вы, наверное, пережили, братья и сестры. Когда сходит на нас Дух Святой, вы можете проанализировать. Когда вы исполнили Духа Святого, когда на вас помазание, скажите, ваш разум приходит мысли какие-то? Никогда. Никогда, если честное исполнение Духом Святым, если это не подделка только говорения языками, но честное исполнение силою Святого Духа, туда мысли не проникают. Мы тогда всех любим, всех обнимаем, всех прощаем, всех хотели вот так обнять, как братьев и сестер. Нету подступа к нашей комнате со стороны никакого влияния. Наша комната закрыта, в которой ведет беседа с Богом. Аллилуйя. Аллилуйя. Смотрите, братья, все, что же говорит Иисус. Ты же, когда молишься, войди в комнату твою, затвори дверь твою, помолись Отцу Твоему, заметьте, который в тайне. От кого в тайне? Бог в тайне от этого мира, мир не знает его, только дети Божьи, пригласившие Иисуса в свое сердце, он может в тайне иметь беседу с тобою, а ты с ним. Аллилуйя! Мир не знает этого. Это тайна общения человека с Богом, который утратил его в Эдеме. Вы представляете, братья и сестры, что это было за состояние Иисуса в Эдеме? Физический человек, материалистический, скажем, Адам, Бог духовный, невидимый, и они общаются так, как мы с вами. Вы понимаете? Это даже не постигает наш разум. Адам идет по раю и разговаривает с Богом, который невидимый. Вот это вернул Иисус. Для народа через жертву на оготе. Общение в комнате з Ісусом! Аллилуйя. Сестры, братья, вам мало такого потенціалу? да близько близко не з этого состояния. Ви молоді юноші девицы, ви в церкві, крещенные Духом Святим, исполненные Духом Святим, да вище нічого нету. на этой земле, чтобы человек не предоставил, как иметь общение с Богом в своей сердечной комнате. В, Аллилуйя. И... Аллилуйя! Аллилуйя! Сестры, братья, так хочется крикнуть на все горло. Извините за такое выражение. Аллилуйя тебе, Господь! Это дети Божьи только нами. Давайте мы пойдем дальше. Пойдем дальше по Евангелии. Смотрите, Евангелие от Луки 11 глава. Я буду кратко, потому что много времени нужно. Когда он в одном месте молился, сказано, и перестал, один из учеников к нему подходит и говорит Иисусу, «Учитель, научи нас молиться». Видно, они слушали, как он молился на горе, а он часто молился. И вы знаете, когда читаете Писание, он ночью проводил в молитве. Так написано из братья. Ночью проводил вечером и шел на гору, а они с себя спать. Они утром просыпаются, повылись, а Иисус с горы идет с молитвы. Вы можете это представить себе? Целую ночь пребывает в молитве с Отцом Своим Небесным. Аллилуйя! Вы пробовали молиться? Хотя бы час? Я пробовал. Бывали такие молитвы? Молиться, молиться, сел на ноги, сел и сижу. Потом опять Потом опять сижу. И бывает так тяжело. Но когда приходит Святой Дух у наше сердце, когда наполняет Сила Божья, тогда легко. Паришь, плывешь будто над облаками. Сестры, братья, о чем это говорит? Это говорит о том, что человек без Бога беспомощное творение, беспомощное. Если нет Иисуса в жизни, если нет Иисуса в сердце, нет в комнате разговора с Богом. Нет, нет. Но Иисус здесь говорит им, и вы знаете, Он им говорит о молитве Отче наш. Прочитайте дома. Я бы хотел, что я не буду, потому что много времени. Вы поищите ответ, научи нас молиться. Где у вас окончится ответ на этот вот запрос учеников? Вы, многие верующие, думаете, что ответ заканчивается на тексте молитвы Отче наш. Но это не так. Проследите дома, и вы убедитесь, что ответ не в молитве «Отче наш» заканчивается для учеников, которые попросили. Он оканчивается дальше, у примере, который Иисус показал. Кто из вас, помните, он проговорил молитву «Отче наш» для них? Кажется, будто бы ответ на молитву. Вот молитва «Отче наш». Но мы же молитву Отче Ченаш, не молимся только. Помолились мы молитву Отче Че наши по домам пошли. Но не так, мы так не делаем. Мы проговорили молитву Отче наши и в начале, и в конце. Но нам наша душа требует конкретики у Бога. Конкретного общения с Богом. И вот ответ на конкретное общение. Иисус говорит, кто из вас имеет друга? Придет к нему в полночь. Заметьте, это ответ на то, научи нас молиться. Кто придет в полночь? А логически, подойди к этому вопросу. А в полночь кто ходит за хлебом? Люди несостоятельные. Люди нерасчетливые. Люди, которые не сработало у них что-то. Вот эти люди ходят в 12 ночи. Хозяин или друг отвечает ему, со мною дети, на ложе двери закрыты, нормальные, будто ответ идет, нормальные люди спят все, а ты ходишь в 12 часов, ищешь хлеба. Но тут Иисус говорит, если он, то есть этот друг твой, не отдаст тебе по дружбе то по неотступности обязательно даст тебе. Аллилуйя! Это ответ на молитву. Это ответ. Показывается, братья и сестры, работает, работает принцип дружбы с Богом и принцип неотступности с Богом. Если по дружбе тебе не дано, вот не дано, ты молишься, а дочь твоя лежит в постели больная, Эмерженцы приехали, укол дали, развели руками, нет ответа. А ты дружба, дружбе будто с Богом, ты знаешь Бога, ты член церкви, ты крещенный Духом Святым. Нет ответа. Дочь как лежала, так лежит. Что делать? И Иисус будто говорит, включай второй принцип. Неотступности. А что делает неотступность? А неотступность заставляет человека Многое от многого отказаться. Я помню, наши больницы дають это, знаете, к примеру, такая солидная женщина в больнице стоит на коленях возле реанимации и молится это в часы коммунизма и кричит, Господи, спаси ее. Господи, она не обращает ни на кого внимания, абсолютно ни на кого. Потому что там самое ценное. Она жертвует всем под братья и сестры, и Иисус говорит, если не работает, дружба есть другой вариант. Неотступность. Неотступность требует жертв. Неотступность говорит тебе. Все достоинства твои окно. Вся твоя гордыня, все твои знатное, все твое разумное должно быть сломано под дверями. Здесь. Просьба ее одна за другой. Друзья, если мы хотим больше. То написано, апостол Павел к пишет, он в одни плоти своей, что? С великим воплем и со слезами. Кто он? Братья, кто он? Иисус. А теперь подумайте. Иисус, Бог, с великим воплем и со слезами принес молитвы и моления кому? Могущему спасти Почему Иисус с Иисус и со слезами? А мы бываем в церкви годами ходим, и на наших очах никогда нету слезы, умиления. А это что такое? А это грубое отношение и к Иисусу, и к Духу Святому, и к церкви, и к спасению по всему. Нету слез! Нету слез! Сестры братья, церковь на сегодняшний день утратила это, очень утратила. Нету слез умиления, нету слез, нету покорности. А Иисус с великим воплем и со слезами принес молитвы и моление, могущим спастись. И что? И был услышан за что? За свое благоговение. За украинский переклад каже, за свою побожность. За благоволение перед Богом. Эту целую ночь надо было стоять на горе и взывать, подняв руки отче. Святому нужно отче кричать и плакать и со слезами умолять. Сестры, братья, а кто мы такие? Кто мы такие, что у нас слез нету? Я хочу прочитать еще несколько мест. Мы будем молиться. Вот слушайте. Ответ Самарянки, которая стоит и смотрит на этого человека, Иисус отвечает ей и говорит такие слова. Но настанет время, настало уже, когда истинные, слушайте, истинные поклонники будут поклоняться Отцу в духе и истине, ибо таких поклонников ищет себе Бог. Оказывается, что можно быть в собрании истинным поклонником и неистинным. Кто такой неистинный? А это религиозный душевный человек. Приходит к Иисусу, учитель, что мне не достает. Помните это место? А он говорит, нужно соблюсти заповеди, а я это сделал уже от юности. И Библия говорит, что он полюбил его. Одного тебе не достает. «Что ж это одно? Да что это оно? Оно одно, самое важное, что стоит поперек твоей герои. Пойди, продай имение твое, раздай нищим и иди, следуй за мною». Опа, отошел от по печали. Братья и сестры, серьезные вопросы стоят. Это не просто помолились, покричали, кто-то попророчество и разошлись. Друзья! Конкретика, вот конкретное, конкретный подход, если по дружбе, если ты не живешь в дружбе с Иисусом, если ты приходишь в дом, а дети убегают у тебя, если они не тянутся к тебе, если в твоем доме нет молитвы, если в твоем доме нет жертвенника, на котором говорит народ, что ты можешь сделать, что ты можешь сделать в госпиталии людей ничего. Твои угрозы, твои кулаки, твои ремни, твои палки, роски ничего не дают, если нет у тебя дружбы с Богом. Если дети не видят тебе священников в доме твоем, чем они будут, у кого будут учиться? В церкви, в которой, может, в молитве не бывает дольше пяти минут. Братья и сестры, есть вариант дружбы, но есть вариант, это наш вариант. Вариант неотступности. Падаем на колени и умоляем Иисуса. Давайте послушаем еще один пример. Это четвертая книга. Царь. Одно событие, вы знаете. Возьмем здесь один урок для себя. Одна из жен сынов пророческий. Слушайте внимательно. Пророческий с говорила Елисею. Как вы понимаете, что это было за состояние этой женщины? Она жена покойного пророка, знаменитого, которого Елисей знает. Это был Божий человек, он боялся Бога. Она говорит, но тот, что оставил этот Божий человек для этой женщины, это угроза. Ее два сына должны стать рабами взаимодавца. Деньги взял у него ее муж. Боящийся Бога. Здесь очень много вопросов. Но вот смотрите, что эта женщина говорит. Она не нарекает на мужа своего. Она не говорит, вот он был у тебя учеником, там да, пророчествовали. Вы вместе. Смотрите, как она говорит. Она говорит, твой рад, мой муж, умер. А ты знаешь, что рад твой боялся Господа. Аллилуйя. Все, братья. Эта женщина компромата не делает покойному мужу. Она уверенно говорит, что он рад твой, мой муж, боящийся Бога. Но этот разговор свопле, свопле. Как решить этот вопрос? Сестры, братья, я хочу, смотрите, что говорит Елисей. Что мне сделать тебе? Скажи мне, что есть у тебя в доме. Она сказала, нет у твоей ничего в доме, кроме сосуда с нелее. Заметьте, как реагирует Божий человек на свой вопрос и на ее ответ. Смотрите, и сказал, она сказала, нет у твоей ничего в доме, кроме сосуда с нелее. И он хватается за это и говорит, и сказал, пойди, попроси себе сосудом на стороне у всех соседей твоих сосудов порожних, набери немало. Уйди за дверь за собой, за сыновьями твоими, и наливай во все эти сосуды, полные от столбина, и пошла от него и заперла дверь за собой. Братья и сестры, подумайте дома, я не хочу задерживать вас. Заметьте слова Божьего человека, Божьего пророка. Что ты имеешь? Немножко. Я имею немножко. В сосуде немножко. И пророк хватается за это, и говорит, пойди, нас убирай, много сосудов сноси в дом, и немало сноси их в дом, и за за собою дверь. Друзья, нам бы хотелось, чтобы Бог был с нами, где бы ни мы поехали в туристическую поездку, мы хотим, чтобы там Бог. мы поехали. Знаете, сколько христиан сегодня по пляжам лежат? Я не раз говорю, если пришествие Господа будет в летнее время, я, я ставлю очень большущий вопрос, где они окажутся? Где они окажутся? Верующие на Гавайи, верующие на Сашейлах, верующие на Гавайи и разных тысячи пляжей и тому подобных мест, где заполонили в наши дни. Но здесь Господь говорит этой женщине, пророк говорит, пойди на собирай немало сосудов, закрой опять то, что Иисус говорит, закрой за собой двери. Мы сегодня хотим рекламировать, мы хотим сегодня по телевидению, мы хотим журнала, мы кругом хотим видеть пасторов, пророков на страницах газет. Но Бог говорит, Закрой двери! Закрой! Это будет общение со мною! Не в славу тебе, но в славу мне! Аллилуйя. Аллилуйя! Аллилуйя! Аллилуйя. Сестры, братья, мы сейчас будем молиться. Я, я слышу, что Дух Святой говорит. Я слышу, что мне говорит. И вы слышите, что вам говорит Святой Дух. Он очень беспокоится о нашей комнате сердечной. Очень беспокоится. Помните, как уч учеников послал? Говорит, увидите человека, следуйте за ним. И когда он придет, то спросите хозяина. Украинский переклад каже, один из перекладов, где моя комната, до хозяина. Сестры, братья, сейчас Иисус спрашивает меня и вас, где моя комната? А что за комната? Она усланная, она прибранная, она готовая для того, чтобы там совершилась тайна соединения Бога с человеком. Комната твоего сердца. Аллилуйя. Я прошу подняться, сестры, братья, поднимитесь. Вам будет, может, приятнее и воспринимать. Комната вашего сердца, в которой однажды прощение, очищение, обновление и наполнение Святым Духом. Аллилуйя! Аллилуйя, братья! Аллу. Аллилуйя, сестры! Почему? Сестры, братья, вы же ждете прочесть, да будет прочесть. Почему она замолилась на языках? Почему? Почему служителя не замолились на языка? Почему я не молюсь на языка? Почему мое сердце огрубело? Друзья, я вас.